В целом, сегодня связи между Китайской Народной Республикой и Российской Федерацией характеризуются и в Москве, и в Пекине нашими руководителями и нашими гражданами как лучшие за всю историю наших отношений. И я думаю, это абсолютно заслуженная, справедливая характеристика. Для нас Китайская Народная Республика – это по-настоящему стратегический партнер, настоящий единомышленник. И наше сотрудничество на международной арене оказывает стабилизирующее влияние на глобальную и региональную обстановку. И мы исходим из того, что наш доверительный, взаимоуважительный диалог должен служить примером для других стран. Мы оказывали содействие китайским друзьям, затем они помогали Российской Федерации. Так что, я думаю, это, еще раз подчеркну, пример для подражания для любых стран, когда они выстраивают отношения между собой.